подруга Вероника Иванова. Ну, что можно ей сказать? Это очень хороший друг, хороший, лучший друг, она, впрочем, для меня. Она добрая, милая, хорошая. И все-таки красивые слова можно сказать про нее. То, что она всегда вот у нас была недавно контрольная по математике, я была тупо в тупизне. Это вообще можно сказать, и словно я его говорить не буду. Это у, -у, -у. Вероника мне помогла. Она даже при учительнице написала мне записку с решением примера. Я, конечно, была в шоке, она ругала, но все равно зато она поступила ради лучшей подруги. Я не знаю, как я теперь отблагодарить а на следующий контроль, но я уже не смогу ей ничего сделать, потому что я приезжаю. У меня уже не будет в здесь районе. Я приезжаю в новой переделке на юго-запад Москвы. Там у меня будут новые друзья, новая школа. Но с Вероникой я никогда не расстану. Здесь с буду общаться по скайпу, вконтактах. Я найду любую вожму, возможность, но я буду с ней общаться. Этому мы лучшее Спасибо за внимание. Если у с рассказ о моей лучшей подружке, ставьте лайки внизу и пишите в комментариях.